В России испытали новый восьмиосный полувагон БАМ. Один такой вагон перевозит до 151 тонны груза. Модель 125992 разработала Уральское конструкторское бюро вагоностроения по заказу ФГК, а изготовил Уралвагонзавод. Главная особенность — увеличенная грузоподъемность — 151 тонна при объеме кузова 166 кубических метров. Состав из 45 вагонов способен перевозить до 6795 тонн. Это на 27,5% больше, чем состав из инновационных полувагонов предыдущего поколения. Но из-за увеличенных габаритов БАМ пришлось отдельно проверить на совместимость с портовой инфраструктурой. В Приморье вагон успешно выгрузили тандемным вагоноопрокидывателем. Разработчики рассчитывают использовать такие вагоны для формирования тяжеловесных поездов массой до 9000 тонн, особенно на восточном полигоне.